Была скорой, станет экстренной. В Украине реформируют службу скорой медицинской помощи. По всей стране создадут станции и отделения неотложки, куда реанимобили будут доставлять людей в тяжелом состоянии. Ведь сейчас пациентов привозят в обычные больницы, а те нередко даже отказываются их принять, ссылаясь на то, что не подготовлены. Какой может стать служба скорой помощи, выяснял Максим Урлапов. В любую точку огромного Лондона эти медики смогут прибыть не позже, чем через 9 минут. Вертолетная бригада службы скорой помощи работает круглосуточно. Пилоты способны приземляться где угодно, даже на мостах и крышах домов. У врачей самое современное оборудование. Кроме необходимых препаратов, у нас есть запасы всех групп крови, то есть мы прямо в небе можем провести первые манипуляции. А это уже Киев. Карета скорой помощи, хоть и включила сирены, не могла развить скорость выше 60 км в час. Для старенькой «Газели» это и так слишком быстро. Машину сильно трясло, а в ней везли мужчину в критическом состоянии. Он упал с большой высоты, но еще находился в сознании. Спасти его не удалось. Врач Николай Курьянов говорит, все могло бы быть по-другому, если бы в машине была необходимая техника. В моей карете зараз немая дефибриллятора электрокардиографа. А, Немає глюкометра. Немає набору для интубации трахеи. Смерть пациента стала для врача последней каплей. И он подал жалобу в прокуратуру. Написал, что большинство карет скорой помощи по всему Киеву не оснащены даже самым необходимым. Прокуратура начала проверку, а у бригады Курьянова появился новый аппарат для вентиляции легких. Они зрозуміли, что нам что-то дати, дать, чтобы мы может, меньше выступали, меньше открывали своего рота. А вот руководство Киевской станции скорой помощи убеждает: все бригады оснащены прекрасно. Показывают два импортных автомобиля, просят медперсонал продемонстрировать аппаратуру. Мол, все есть, все работает и даже по последнему слову техники. Під'єднайте электроды. Вот эти электроды надо ложить на грудную клетку. Під'єднайте электроды у администрации скорой помощи всегда есть образцово показательные кареты утверждают в независимом профсоюзе медиков мол большинство машин укомплектованы совсем не так как эти, а медперсонал вынужден работать в условиях постоянного дефицита да эти медикаменты мы не купувати за свои кошты за кошты свои мізерної заработные платы Свои деньги нередко вынуждены отдавать и водители скорой на покупку деталей для ремонта, говорят в профсоюзах. Если запчасти и дают, они, как правило, негодны. Лично мне привозили ржавые, старые, выработанные рессоры, свежепокрашенные. На этой станции скорой помощи в Житомире нет отдельной ремонтной бригады. Водители чинят свои машины сами. Вот этот УАЗ еще недавно напоминал гору металлолома. Машина попала в аварию, водитель погиб, но автомобиль отремонтировали. После этого он круглосуточно ездил на вызовы, а теперь вот снова стоит нет нужных деталей. У нет Было бы мы за два 3 дня на линии. Таких УАЗов здесь больше половины всего автопарка. Есть одна старенькая «Волга», много «Газелей» и лишь несколько современных карет скорой помощи иностранного производства. Машине 24 года, она работает 24 часа в сутки. Автомобиль хоть и называется «Скорая помощь», но если надавить на газ, колеса отвалятся, жалуются водители. А гидроусилители руля нечего и говорить, их нет и на более новых «Газелях» или «Фотонах», не то что на «УАЗе». Так что вписаться в поворот на большой скорости не так и легко. Новенькая карета скорой помощи среди старых УАЗов. Эту машину для села Салотвин в Ивано-Франковской области купили сами местные жители. Сбросились 20 человек. Все они сейчас на заработках в Европе. Сотни жителей благодаря тому, что мы имеем такие автомобили. Не сбросится ли всем селом на собственную карету скорой помощи, однажды с горечью задумались и жители Быткова в Ивано-Франковской области. Два года назад там только и было разговоров о маленькой Ангелине. Про нее говорят девочка, рожденная вопреки. Маме пришлось рожать ее дома ночью. Скорой отвечали, нет бензина. И приехали лишь утром. Приехала та лекарка, то она до дружины навіть не докивалась. Она приехала там пальцы велером. А к 13-летнему Максиму из Алушты скорая не приехала вообще. Месяц назад мальчик пробил себе рулем велосипеда брюшную полость. Его друзья звонили на 103 несколько раз, но диспетчер посчитал, что это розыгрыш. Ребенок еще вот в трубку кричит, взрослых нет рядом, нет взрослых рядом. И кладется трубка, на скорой. То есть даже недослушан звон... звонок был. Почему люди погибают в каретах неотложки, а иногда скорая просто-напросто не приезжает, у главы Совета защиты прав пациентов ответ простой. Расхлябанность, для безответственность и разбазаривание грошей. 60% финансируется, половина раскрывается. Ну и вот так оно и, и бывает. И ясно, что будут все гидше, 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 гидше. Минздрав тем временем обещает кардинально реформировать неотложку. ведомстве собираются создать службу экстренной медицинской помощи. Главная новация: бригада скорой уже не будет закреплена за одним районом, мол это нерационально. За меже району швидка не имеет права выехать. навіть если э, бригада э, такого-то района находится ближе до місця події и ей доехать буквально в э, личные минуты. А с іншого району может годину треба ехать вот мы как раз хочемо порушить тут цю дисциплину о скільки э, мая ехать найблище диспетчерская служба будет одна на целую область говорят минздравия сможет управлять всеми каретами скорой на своей территории в селе Муринцы в Черкасской области о таких планах чиновников еще не слышали. Но им интересно, как центральная диспетчерская из области будет управлять их кобылой Марьяной. Ведь именно она здесь вместо кареты скорой. Бывает, что такие моменты выручают, что машина и самолет не поможет, так как помогает наша Марьяна. Максим Урлапов, Ольга Выхованская, Максим Кошлева, Анна Станислав Кухарчук, Александр Пономарев. Подробности недели. Телеканал Интер.